Здравствуйте, мои хорошие. Давайте сделаем сегодня расклад. Давно не делала. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь открывает и на порог ступает. Для личных раскладов обращайтесь в мой номер телефона 8 913 123 36 22. Пишите мне в WhatsApp, либо голосовое сообщение. Ну что, давайте посмотрим. Давайте сделаем вашу сигнификацию, а потом уже будем делать гремит, стучит. Если совпадает, то смотрим дальше, что у вас будет греметь, что стучать будет. Так, кто ко мне пришел сегодня на расклад? Угу. Шестерка кубков, тройка пентаклевая. Сейчас я буду говорить вам. Угу. Ага. Женщину покажите. Так, мужчина пришел на расклад с правосудием. Сейчас еще один мужчина. Женщину покажите, королева мечей. Ну, пришла ко мне королева мечей, и здесь еще как бы в пару идет к ней король мечей и король жезловый. Возможно, у вас сейчас есть выбор какой-то между двумя мужчинами, да. Вот. Один из прошлого, видимо, вот здесь идет по шестерке кубковой, да. С ним у вас было взаимодействие, но сейчас вы пошли в новое, обнулились по шуту драко, да, и резко тут рванули прямо по рыцарю мечей, да, снося все на своем пути, как говорится, да. Возможно, с кем-то вы резко поговорили, потому что рыцарь мечей им много, очень серьезно, как бы, потому что вот это все слова, мысли, слова, вот, смс-сообщения, вот это все и такие, знаете, они очень резкие, холодные, обидные такие, возможно, кого-то вот тут конкретно наказали, так скажем, по справедливости, но все это по справедливости, по правосудию. Дело в том, что здесь правосудие между двумя мужчинами идет, понимаете, справедливость, да? Угу. И вот вы сейчас по справедливости, по правосудию выбираете между одним и вторым. Король мечей – это, скорее всего, бывшие наши, да, мужчины, может быть, бывший ваш муж, да, не удивлюсь, потому что это обычно разведенный мужчина, у которого, ну, как бы за плечами уже был брак, да, вот. И еще король жезловый, мужчина такой харизматичный, мужчина такой ответственный, мужчина умеет строить планы, как бы. Ну, что еще про него можно сказать? Мужчина с кем-то обычно советуется, вот этот мужчина, король жезловый, ему кто-то какие-то подсказки дает. А вот король мечей, да, ваш бывший, да, так скажем, может быть муж, скорее всего, да, бывший, он, скорее всего, хочет как-то к вам проявиться или проявляется уже. Он такой догмат. В этом как бы не сказать, что сильно что-то плохое. Анархисты это еще страшнее, у которых нет вообще никаких догм, ничего нет, никаких правил, живут без правил. Этот живет по каким-то своим правилам, видите, да? И он хочет, чтобы все жили по его правилам. Но, видимо, вы отрубили его за это как бы отрезали и сказали, живи сам по своим правилам, а у меня свои правила, да. В общем, ваши правила не сошлись, да. У него одни правила, у вас другие правила, да. Как-то, ну, королева тоже в мече умеет выставлять свои требования, да. И вы сказали, знаешь что, ты там живи по своим, я буду по своим правилам жить. Вот. Ну, мужчина, конечно, не глупый, начитанный, у него здесь много книг, да, стоит, как бы из-за этого он считает себя тут, значит, пупом земли, который вот ты не понимаешь, вот я знаю, я лучше знаю, я сказал, вот так надо. Ну, а у вас свое мнение. Вы не согласились и ушли. У вас свои истины здесь. Видите, у вас здесь вот рукописи, да, какие-то незыблемые истины свои есть, и вы по ним живете. Вот. Из-за этого сейчас, конечно, между вами конфликт. И вы сейчас на выборе между одним мужчиной, да, и другим. И это как бы по правосудию. 11-й аркан правосудия. 11-й аркан. Да, 11-й. Справедливость между добром и злом. Видите, здесь черная кошка и белая кошка, да, как бы сейчас все в балансе у вас, да, потому что, видите, они на одном уровне, и все сбалансировано у вас сейчас. Вот. Так, ну давайте еще маленечко посмотрим вашу сигнификацию все-таки. Вы готовы пойти в новое, вы обнулились, не хотите больше вы
под кого-то подстраиваться, да, да, потому что вот вы хотите исполнять какие-то свои мечты, свои надежды, да, и хотите, чтобы у вас был мужчина-император. О, и шанс здесь на дне колоды, пожалуйста, вам дается шанс, вы надеетесь на какой-то шанс, да, от высших сил, что высшие силы все-таки видят, да, что вы прошли какие-то свои уроки, да, стали вот такой королевой мечей и ждете шансы от высших сил на счастливую жизнь, да. Вот, смотрите, здесь что у нас выходит. Вы мечтаете, у вас какая-то есть мечта. По звезде это всегда карта желаний, карта мечты какой-то, да, исполнение какого-то заветного желания. Ну, дело в том, что у вас есть это заветное желание, да, победа, во-первых, быть победительницей по справедливости, карта справедливости, на нее ложится шестерочка жезлов, да, не как-то, не так, чтобы обойти всех, по головам пройти, да, и быть победителем. Нет, вы не такая. А вы по справедливости хотите быть победительницей. И будете, мои хорошие, потому что уже карта на это ложится. Вот, и тут, короче, мужчина какой-то еще есть, еще один мужчина. Мужчина-император. Он сейчас в отшельнике. Он сейчас в отшельнике, он один, он медитирует, он мудрости какой-то набирается. Смотрите, видите, вот здесь сова, ну это мудрость. И вот, ну, это мужчина, просто он сейчас в отшельнике, вот он император, да, вот, и он сейчас набирается какой-то мудрости, этот мужчина, и вы хотите шанса, ну, быть с императором, который возьмет за вас ответственность, который будет, ну, как бы ответственен, да, за свою женщину, да, за свою любимую женщину. Ну, что еще можно тут сказать? Я думаю, что и вы тоже в отшельнике. Что и вы тоже в отшельнике. Кстати, вы императрицей ему идете. Вот только вытащила карту, и сразу карта императрицы выходит на вас, что вы ему подстать выходите. И между вами вот этот отшельник сейчас, понимаете? И вы в отшельнике, и он в отшельнике. И оба ждете какого-то шанса. Вот. Вот такая сигнификация, мои хорошие. Если с вами резонирует, да, смотрим тогда дальше расклад на то, что будет у вас происходить в будущем между вами. Так. Так, я специально освободила здесь место, чтобы влезло сегодня все, да, у нас. Опять взяла 5 колод, да, и все разные. Там еще потому, что могут быть совпадения, на это обязательно надо смотреть. Значит, не просто так высшие силы показывают, да, вот, допустим, где-то там одинаковые, особенно старшие арканы. Это значит, надо обязательно на это обращать внимание, мои хорошие. Так, все правильно. Так, что у вас гремит, мои хорошие? Гремит, гремит, гремит. Так, на дне колоды рыцарь кубков какой-то с любовью к вам гремит. Но это еще не скоро будет, так скажем, да? Вот. Это то, что в будущем далеком. Не в далеком, но отдаленном, так скажем. Примерно 3 месяца берите вот так вот. Я на 3 месяца, а вы смотрите сами. Так, что у вас стучит? Стучит, постукивает. Что стучит у вас? Стучит. Так, на дне колоды Луна, интуиция. Ну и в то же время, конечно, что-то непонятное, что-то скрытое. Возможно, раскроется, да? Вот что-то стучит. Что-то, может быть, тайное будет явным, да? Вот. И это вот стучит уже. Так, на пороге стоит. Что у вас на пороге стоит? На пороге стоит. Что на пороге у вас? На пороге стоит.
Так, на дне колоды у нас четверочка мечей. Ну, карта стагнации, карта закрытия, карта умиротворения, отдыха, релаксации. У всех по-разному может быть, но вот это тоже на пороге у вас, да, какого-то отдыха. Но все-таки мысли какие-то все-таки у вас есть, потому что меч лежит рядом с вами, значит, какие-то мысли, вы о чем-то думаете. Да, здесь у нас, видите, вот меч, и вы о чем-то думаете, и в голове еще вот тоже три какие-то главных мысли у вас. И основная рядом, здесь фреска. На фреске кто-то колено преклоненный перед какой-то, может быть, святой, да. Хотя здесь нету нимба, ну, перед кто-то, у кого-то тут, может быть, что-то вопрошает. Так, гремит, стучит, на пороге стоит. Дверь открывает. Дверь открывает. Здесь как раз 78 дверей колода. Что там вам дверь открывает? Правосудие опять, правосудие какое-то, правосудие, справедливость какая-то будет восстановлена, мои хорошие. Какая-то справедливость точно уже. Подсказка идет, раз я говорю, и вы там опять королева мечей моя, да, трансформацию прошли вы свою. Так, дверь открывает, дверь открывает, дверь открывает. Я поняла. Мои хорошие, опять вот здесь вот, глядите, гремит у вас рыцарь кубков, да, на дне колоды. Здесь опять у нас выходит рыцарь кубков. Девочки, мои хорошие, к вам какой-то рыцарь кубков хочет пробиться с любовью, с чувствами, понятно, торопится. Вот. Это точно уже, потому что раз показали, два показали, высшие силы вам указывают на это, понятно? Ждите, ожидайте какого-то рыцаря кубков. Ну, рыцари, они красиво ухаживают, умеют красиво ухаживать. Ну, рыцарь, представляете, в доспехах, ну, вот как говорят, дождалась своего рыцаря на белом коне, да? Вот как раз такой рыцарь к вам и спешит, на белом коне. Ну, может быть, и не на очень. Вот здесь именно белый конь, да? А вот здесь у кого-то будет не очень белый конь, так скажем. Ну, это имеется в виду машина, скорее всего. Вот здесь вот какая-то она бело-коричневая, бежевая, да, вот что-то такое, да. Там страшный суд по судьбе, мужчина по судьбе, который по судьбе. Вот. Ой, император, ну что ты будешь делать? Ну что-то, император тут что-то хочет сказать. Что ты хочешь мне сказать, мой хороший? Подождите. Так, дьявол, колода, господи. Давайте, раз хочет сказать, посмотрим. Император говорит, я, говорит, прошел трансформацию, карта смерти, обнулился, говорит, да. И мне, говорит, сейчас очень тяжело. Все равно, хоть и прошел трансформацию, нет, значит, не до конца прошел трансформацию, потому что когда человек проходит трансформацию, он выходит из зависимости, он перестает быть зависимым от отношений, да, вот от женщины, там, я не знаю, или женщина также, когда проходит трансформацию полностью, она перестает быть зависимой, потому что зависимые отношения это тоже неправильно. Не должны два человека, мужчина и женщина, быть в отношениях, когда кто-то сильно от кого-то зависим. Это неправильно. Должны быть равные отношения. Вот. Здесь все-таки мужчине что-то тяжело очень еще. Значит, он еще все-таки не до конца. Он говорит, что прошел трансформацию, обнулился, готов пойти в новое, но ему что-то тут тяжело и страшно, десятка мечей. Значит, он до конца еще не прошел, хотя говорит, что прошел. Ну, значит, где-то рядышком ему, потому что раз страшно, раз есть какие-то у него опасения и страхи уже, да, это уже хорошо. Значит, ну, мозг как бы работает, а не только опять рыцарь кубков, понимаете? Вот, ну что, вот тут выскакивает, тут рыцарь кубков, и опять выскакивает рыцарь кубков, понимаете? Угу. Вот что-то прямо он вообще тут предупреждает вас, рыцарь кубков, что, говорит, смотри, говорит, я, говорит, скоро нарисуюсь, говорит, пофигу, говорит, мне, говорит, прошел я эту трансформацию или нет. Я, говорит, устал, говорит, в этой, говорит, десятке мечей, говорит, и вот в этой четверке мечей, скорее всего, тоже он уже устал лежать и молиться. Да, и в Луне он в Луне сейчас, он не знает, как дальше быть. Вот рыцарь кубков, Луна, он хочет рассеять эту Луну, да, он устал в этой, в умеренности в этой быть, понимаете? Вот, и вот так вот лежать, да, и здесь страшный суд у него тут происходит, вы для него тут королева кубковая, короче, ладно, это мы тут уже подглядываем. Ну, раз
руки тянутся говорить это, значит, так должно быть, мои хорошие. Все, что таролог говорит, все это не просто так, мои хорошие. Никогда, просто так не бывает. Ладно, и гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает и на порог ступает, мои хорошие. Ну, не видно, но поверьте, я тут все по-честному делаю. На порог ступает, на порог ступает. На порог вступают, у вас какое-то партнерские отношения, видите, двоечка, двоечка жезлов, здесь партнерские какие-то отношения у вас идут, и мужчина и женщина, видите, друг другу помогают, взращивают там какой-то свой урожай, свое что-то, детище какое-то или еще что-то, да, что-то вместе делают в партнерских отношениях. Не когда один вкладывается, а когда двое. Хотя здесь мужчина вроде как бы над женщиной сверху, да, но он ей помогает, конечно же. И она там что-то тоже копошится, делает. Так, давайте смотреть, что у вас гремит. Гремит. Гремит, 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 гремит. Гремит. Ух ты, господи, какие карты шикарнейшие гремят у вас. Девочки мои хорошие, ну, конечно, карты это прекрасные. Во-первых, первая карта у нас выходит старшего аркана, карта умеренности. Ну, это карта умеренности, карта постоянства, карта того, что не будет больше вот этих качелей каких-то, да. Вот, будет уже что-то постоянное. Вот. Паш мечей здесь говорит о том, что какой-то мужчина, возможно, это и есть тот самый рыцарь кубковый, знаете, он за вами наблюдает и глаз с вас не сводит. Пажи, это вот, особенно паж мечей, это тот, который следит за женщиной. Знаете, вот гремит у вас такое, что кто-то за вами будет наблюдать постоянно. А умеренность это вообще навсегда. На постоянной, навсегда не говорится, конечно, но на постоянной основе будет вас за вами наблюдать. Что гремит еще здесь? Гремит то, что вы становитесь королевой Пентаклевой, станете. Королева Пентаклевая, женщина самодостаточная. У женщины тут Пентакль хороший, большой Пентакль. Что гремит ваша обеспеченность, понимаете? В будущем вы будете королевой Пентаклевой, ну, женщина с деньгами, женщина с материей, женщина... которая не зависит, да, как бы независимая, у нее уже все есть, и она ни от кого не зависит. Королева Пентаклевая – это мини-императрица, самая приближенная по энергиям к императрице. Гремит у вас еще, мои хорошие, балансовые отношения, баланс плюс еще, знаете, что между духовным и материальным. Здесь у вас вот королева Пентаклевая, видите, а вот здесь у вас двоечка кубковая, да. Гремит у вас взаимоотношения вот с этим кубковым молодым человеком, любовь и, конечно же, на равных, да, ну, потому что здесь пара вышла, да, когда люди любят истинной, да, настоящей любовью, ну, каждый мечтает о настоящей любви, о истинной. Девочки мои хорошие, вы дождались вот той самой истинной любви, где именно люди половинки одного целого. Вот. И, конечно же, он, конечно, тут рыцарь, вы немного как бы по статусу будете выше, вы королевой выходите, понимаете, он рыцарь. Не обязательно, что он будет младше вас, хотя тоже такое может быть он вашего возраста или постарше вас, но у него по энергии он как бы моложе будет вас, понимаете, и он будет вас, может быть, возвышать, да, что вы для него будете королева. Королева. И вы тут для него выходите, да, именно королевой кубковой. Он рыцарь кубковый, вы любимая женщина, его королева кубковая. Вот что у вас, мои хорошие, гремит. Гремит это уже, гремит. Знаете, мои хорошие, не будете вы одна никогда. Будет у вас ваша вторая половиночка. Ваш мужчина, который вас любит, ценит, уважает и даже возвышает где-то. Может быть, он не будет этого показывать, но знайте о том, что он вас где-то в глубине души считает прямо, ну, королевой. Вот что у вас гремит. Давайте смотреть дальше. Что гремит? Стучит у вас. Стучит. Ух ты. Будем смотреть. Опять старший аркан первый выходит. Стучит. Угу, стучит. Ну вот и стучит тут опять король кубковый. Влюбленный. Король кубковый с первой победой. Сейчас. Ух ты. Исполнение желания. И повешенный. Господи, повешенный стучит. Опять повешенный. Сейчас. Вот так немного сдвинем карты, да, я чуть-чуть их
одна на другую сделала, чтобы лучше видно было. Вот здесь Луна об этом и говорит. Луна. Что стучит, стучит? Это вот гремит, это ваше такое отдаленное будущее, да, уже 3 месяца где-то, может быть, даже больше. Да, стучит к вам, ну, как бы мужчина, который становится более духовным, да, потому что карта Иерофанта нам об этом говорит. Вот этот вот, и тот самый ваш рыцарь кубковый, который дорастет до вас, мои хорошие, и станет королем кубковым, как и вы, королева кубковая, потому что духовно он, ну, поднимется на другой уровень, да, ну, его как бы энергии немного поднимутся, да, и он уже будет более духовным, да, будет более просветленным, потому что вот видите, какие-то известия тут приходят к нему, вот эта птица, это всегда какие-то известия, смс-сообщения или еще что-то, где-то он обучается, чему-то учится, да, и становится более духовным. Вот здесь король кубковый мужчина выходит, да, вот. Мужчина, кстати, такой интересный здесь, вот в этой именно колоде. Ну, любитель получать удовольствие, покушать любитель мужчина. Веселый такой, видите, общительный очень, да. Может бокал вина пригубить, да. Любит он, возможно, курицу, утку, гуся, вот что-то такое любит. Он не любит тяжелое мясо, такое, как говядина или свинина. Больше предпочитает более легкую пищу, как вот именно курицу, да. Сладенькое что-то любит, потому что, видите, вот в бокале может даже и не вино, а что-то сладкое, потому что пчела летит туда. Что-то пригубить даже пчела хочет. Может быть, что-нибудь сладкий какой-то напиток там. Любит сладкое, короче, чересчур. Стряпанное тоже любит. Ага, стрепушки, особенно тортики любит почему-то, мне кажется. Вот. Что гремит? Ну, мужчина осознал, стал духовным, у него тут первая победа, он пятерочка мечей здесь, короче, он тут уже сложил все свои мечи, тем более, что он их держит за острие, короче, он тут поранил себя, сам себя, короче, первая победа. Понимаете, это когда сам себя поранил, сам натворил делов, да, и сам себя поранил. Видите, он держится не за рукоять, да, видите, двумя руками, а держится за острие. Это, ну, пораненные руки, ну, имеется в виду пораненные его. Сам себя, короче, поранил. Сам себя. Это и есть первая победа. Осознанием. Вот. Что гремит еще? Гремит, ой, стучит. Стучит тут исполнение желания какого-то, да, он хочет. Исполнение желания, ну, по двойке кубков, он хочет, конечно же, вот, быть в паре со своей любимой, да, вот женщиной, потому что выходит исполнение желания на двойку кубков, девятка кубков на двойку кубков ложится, причем женщина, ведущая, вы, возможно, ну, увлекаетесь эзотерикой, видите, девятка, какая здесь кубковая. Вот с этой женщиной он хочет быть в паре, потому что двойка кубков и женщина здесь, у которой есть какие-то тайные знания, она знает, вот. Вот, и вот с этой женщиной он хочет быть в паре, Но почему-то все это пока... вы его подвесили, Вот в чем суть. Потому что тут выходит карта подвешенного, вы его подвесите, мои хорошие. Вот что у вас стучит. А карта подвешенного, вот тут он висит здесь. И выходит на королеву кубковую. Это говорит о том, что вы его подвесите в чем-то. Я не знаю. В общем, ну, может, не поверите, что он уже стал духовным, что уже тут сам себя поранил. Вот это вот, может быть, доверия у вас такого еще сильного нет. Может, в прошлом он вам сильно тут это нервы попортил, да, как говорится. Ну, вот. Сомнение, сам же как бы сомнение вселил в вашу душу, сомнение. И благодаря этим сомнениям, которые он вселил в вашу душу, как это получается? Не проявлялся как положено, и вы не знали, нужна вы ему или не нужна, да? Вот, и тем самым вот эта первая победа, теперь женщина не верит, сомнения у нее, и она его подвесила. Вот так у вас будет, понятно, мои хорошие? Вот это у вас стучит. Гремит, стучит на пороге, что у вас стоит? Ваша сила стоит. Опять старший аркан. Вот начало всегда идет у нас со старших арканов. Здесь тоже, кстати, вот заканчивается старшим арканом, но это благодаря вам, вы его подвесили, да? Здесь опять карта силы. На пороге стоит у вас энергия. На пороге маг. Господи, какой. Тут уже второй старший аркан. Восьмерка жезлов и десятка
пентаклевая. Здесь два старших аркана у нас выходит. Да? Карта силы. Благодаря этому вы становитесь очень сильной. Вы можете, ну там, и тигры у ног ваши легли, сели, или что там, распластались, короче говоря. Смотрите, вы здесь становитесь очень сильной, да, вот этот вот мужчина, и лев этот, да, ваш. Вы над ним, ну, как бы уже будете иметь силу такую, ну, что увидите, вы ему рот держите, что можно говорить, а что нельзя, короче говоря. Вот, представляете? И причем это будет сделано не силой, той самой силой, а духовной силой, любовью, понимаете? Вот, и мужчина у ног у ваших будет. Вот, так вот нежненько, нежненько, так, милый, ну-ка, что там надо говорить? И вот, видите, вы его пастью управляете. Да, а пасть – страшное дело у льва. Там, как говорится, он, может быть, всех может загрызть, но под вашим милым руководством он ласковый котенок становится. Вот что у вас тут на пороге стоит, да? Да, вот это у вас уже на пороге, мои хорошие. Тут жезлов, карта энергии. А знаете еще, почему тут выходит это все? Сила ложится еще на иерофанта, вот это вот духовная сила у вас, понимаете, вот это вот дух у вас такой будет сильный очень, да, вот, и вы сможете вот этой силой духа приручить вот этого льва. Тут еще у вас на пороге стоит туз жезлов, ну, туз жезлов ложится у нас, ну, само собой, на короля кубкового. У мужчины появится энергия на действие, и он становится у вас тут магом, который может управлять всеми энергиями. И восьмерка жезлов резко начнет он тут действовать, короче говоря, да. Ну, туз жезлов тоже еще, видимо, тут как бы уже не втерпешь, вот, да. Из-за этого он начнет тут уже совершать конкретные какие-то действия по магу, да, может быть, какие-то манипуляции, но только лишь для того, чтобы, ну, создать семью. Десяточка пентаклевая, да, такую семью, и восьмерка жезловая, и чем быстрее, тем лучше, короче говоря, потому что туз жезлов горит, энергия на действие есть, восьмерка жезлов, причем скоро, это все у вас на пороге уже стоит, мои хорошие, да. И маг, конечно же, мужчина будет действовать, мужчина будет действовать, мои хорошие, именно мужчина. Мужская карта и карта восьмерка жезлов, стрелы любви, да. Ну, тут еще жезлов столько, ну, девчонки, берегитесь, короче говоря. Вот. Это у вас, как говорится, на пороге стоит. На пороге. Кстати, устал, потому что вот он здесь лежать вот в этой четверке мечей. Отдохнул, надумал и начнет действовать. Понятно? Дальше смотрим. Дверь открывает. Что у вас дверь открывает? Дверь. Ну, кто бы мог сомневаться? Кто бы мог сомневаться? Сейчас, мой хороший, сейчас. Угу. Дверь открывает. Так, глядите, короче, мои хорошие. Ну, я ни в чем не сомневалась. Тут опять выходит король кубковый, ваш любимчик. Вот он, да, с кубком любви. Весь поплыл. Тут он, тут вообще русал такой, видите, все. Угу. Чувств много, льются, выливаются из него уже чувства, вот видите. И еще, скорее всего, у него давно ничего не было. Вот, ну, видите, тут все закрыто, нету ничего у него, видите. У него давно ничего не было. Он об этом только мечтает. Семерка кубков, видите, и снится ему это даже уже во сне, скорее всего, потому что, ну, мужчины, вот жезл прям горит, ну, видите. Вот, и причем жезл здесь горит. Это высшие силы так делают, для того, чтобы он только о вас думал. Понятно? Вот в чем суть.
Вот, и сейчас, конечно, у него мечты вот об этом только. И очень сильно вы его тянете. Вот он, опять, вы тут карта силы, видите, король кубковый у нас тут везде выходит, да, рыцарь кубковый, король кубковый. Весь тут в любви погряз мужчина, так скажем, да, и ложится карта силы, очень сильно вы его тянете, да, своей любовью, лаской, приручили вы этого льва, как говорится, в общем, он тут у вас, у ваших ног, видите, вы тут такая амазонка, да. Вы его приручили. Карта силы, мои хорошие. Он уже тут от вас никуда не может уже никак. Дело в том, что еще, знаете, в чем дело еще тут есть? Ну, показывает, надо проговорить, это предостережение какое-то у вас здесь идет. Немного с деньгами поаккуратнее, мои хорошие, да? Дверь открывает. Пятерка кубков. Здесь у вас что-то с домом, может быть, какие-то проблемы, так что с деньгами поаккуратнее. Ну, вы тут у меня опять выходите, королева пентаклевые женщины, да, королева пентаклевая. Да, и здесь вы у меня выходили, королева пентаклевой. Два раза на вас карта силы ложится, понимаете? Вы не только можете быть королевой кубковой, да, любящей и любимой, но все-таки головой вы должны соображать по поводу материалки. Вам на это указывают карты, потому что может быть что-то тут потери по материалке. Пятерка кубковая. Пятерка кубковая это все-таки не такая страшная карта, как пятерка пентаклевая, да, но все-таки говорят вам поаккуратнее. Тут дом горит, может быть, что-то с домом проблемы, лишь бы дома не лишиться, понимаете? Тут вот, видите, поаккуратнее, что-то такое. Может, у кого-то там, я не знаю, долги или еще что-то. Решайте этот вопрос, включайте мозги. Королева пентаклевая, она может это все решить. Так что, да, и деньги найдутся, кстати, у вас. Десятка пентаклевая нам об этом говорит. Найдутся деньги на дом. Но предупреждение вам. Понятно, мои хорошие? Вот это у вас вот прямо уже это дверь открывает, да, а дверь-то и горит здесь, видите? Вот, как бы, ну, предупрежден, вооружен, мои хорошие, так что поаккуратней. Ну и на эту карту у вас еще также ложится этот же рыцарь кубков, король кубковый здесь, да, опять тут он везде выходит наш рыцарь кубковый. В принципе, ну, мужчина здесь весь в любви, весь в любви, весь в мечтах о вас, да. Вы для него такая прямо прекрасная женщина. Ладно. И на порог ступает. Давайте смотреть, что... Ну, во-первых, партнерские отношения у вас здесь идут какие-то. Сейчас, смотрите, партнерские... Партнерские отношения вот именно с императором, да, вот здесь еще. И карта умеренности говорит о том, что, ну, надолго, да. Ну, и здесь у вас очень сильная будет страсть по дьяволу, вот, видите. Ну, вот то, что с жезлов я вам говорила, да. И, конечно же, двойка кубковая, ну, вот опять же двойка кубковая, где-то у нас выпадала, пара. Пара и девятка пентаклевая, тут карта звезды исполнения каких-то желаний, может быть, в деньгах какие-то проблемы были, все это исполнится у вас, да. Вот, ну и он возьмет ответственность, да. Вот, и двойка кубковая. Прекрасные карты здесь. Мужчина и женщина с кубками любви. Ага. Дальше, что говорит тут у нас? На порог вступает десятка жезлов. Будут тяжелые партнерские отношения, но все-таки вот он, ваш мужчина, король пентаклевый. И вы здесь. Между вами духовный союз, между вами духовная связь конкретная. Это вот уже скоро будет. Вам тяжело, очень сейчас тяжело почему-то, да. Вы вообще думаете, что все закончено, ничего не будет, пятерка чаш, да, и тяжело нести вам этот груз, обоим причем, не только вам, но и ему, видите, вот. Сколько арбузов нагрузили на себя. Нет, чтобы выкинуть их, все это, легче пойдется. А вы за собой тянете груз прошлого, видите, и у него, и у вас. Обид, груз прошлого, какого-то недопонимания, недоверия, сомнения, да. Вот вы с опущенными головами идете. Вот это вот уже у вас вот на пороге. Либо уже сейчас это происходит, да, и вот вам надо дойти вот в эту точку, где вместе ваш союз будет, да, вот в доме в этом, да, далеко идти. И чтобы вот это вот легче шло, надо груз прошлого вам сбросить, мои хорошие, и вам, и ему. Да, все это недоверие, сомнения. Тяжело с такими арбузами-то за спиной. Вот.
Иначе вот пятерка чаш, понимаете? В этой колоде пятерка чаш, здесь все кубки разлиты. Сбрасывайте все прошлое, весь груз, чтобы кубки не были разлиты, да, мои хорошие. Сбрасывайте. И тогда будет легче. И тогда вот, пожалуйста, и мужчине, и вам будет легче. Король пентаклевый, да, как только сбросит он груз прошлых обид, всего прошлого, да, он сразу становится королем пентаклевым. У него и с деньгами тут все в порядке, а то он только в кубках, кубковый, да, здесь он готов будет взять ответственность, потому что он становится императором тогда и королем пентаклевым, да, и с деньгами у него здесь все прекрасно, и пентакль у него тут прекрасно есть, и корона у него тут на голове опять, да, вот. И, конечно же, вы тут у меня верховная мудрая жрица, но вы ложитесь на королеву пентаклевую, женщина и карта десяточка пентаклевая, карта семьи. Я же говорила, что вот он вас вот считает какой-то вот такой тайной, ну не то, что тайной женщиной, нет. Все, вы из верховной жрицы становитесь королевой пентаклевой. Но он считает, что у вас есть какие-то тайные знания, да, и вот он вас любит, только кубковая, да, вот здесь ложится, вот, и здесь также выходит, что вы королева пентаклевая, та, которая верховная жрица, и между вами, вот, иерофант, духовная связь, между вами высшие силы вас как бы соединяют, вот. Это у вас уже на пороге стоит, мои хорошие. Это уже есть. Между вами духовная связь, она как была, так и есть. Между вами вот эти партнерские отношения идут уже постепенно, но идут. Вам осталось лишь, мои хорошие, сбросить груз прошлого. И все. И тогда у вас будут прекраснейшие, духовные, наполненные вот такие хорошие отношения. Вот такой у нас расклад получился, мои хорошие. Неплохой, неплохой. Давайте еще вам совет, да, от Монары. Как вам? Просто совет, что высшие силы вам хотят еще посоветовать. Просто давайте так. Высшие силы, что вы хотите сказать? Какая подсказочка будет вам от высших сил? Так. Ну, говорят, самой не надо проявляться, да, быть немного головой, тут думать, задница воздуха это голова, и тогда у вас все будет прекрасно и стабильно. Но четверка тут жезлов такая карта, в общем, нормальная. Ну, мужчина, говорят, здесь устал в отшельнике быть. Видите, вот он воет на Луну здесь, да, волк такой, одинокий. Мечтает о вас очень сильно. Здесь карта такая, лучше закрыть, да. Ну, конечно же, он мечтает, чтобы вы к нему проявлялись. Здесь вот, чтобы вы к нему как-то дали понять, что вот, да, и чтобы вот здесь вот тоже, да, как-то, чтобы дали ему понять, да. Но все-таки карты вам указывают, нет, надо быть независимой, надо вот как-то все-таки, потому что, ну, это тогда перекладывание ответственности на себя будет, да, вот. Вот такой вам совет, да, быть вам вот такой в четверке воздуха, вот такой независимый, да, и желанный, да. Интересно, да. Ни в коем случае самой не проявляться, говорят. Ну, потому что мужчина не любит, он хочет, но такая женщина ему быстро наскучит, которая сама берет инициативу в свои руки. Мужчинам такие женщины не очень нравятся. Ну, поначалу, может быть, да, а потом он будет от нее вот так вот как бы отстраняться, видите? И это вас опустит на колени. Вам надо быть вот такой звездой. Вот. Вот такой вам совет от Монары, мои хорошие. Так, теперь еще от Вселенной, конечно же, сейчас посмотрим советы. Сейчас я все это уберу. Так, что вам Вселенная хочет еще сказать, да? Что вам Вселенная сама хочет сказать? Вселенная. По восточной, короче, по восточному, вот знаете, что такое Вселенная? Есть Пурушу, есть Пракрити, и есть при соединении Пурушу и Пракрити появляется Будхи. Пурушу это осознанное, ну вот есть, да, в пространстве осознанное. И Пракрити, это вот материнская, да,
Это не энергия даже еще. И пракрити – это неосознанное. И вот когда осознанное и неосознанное, что такое Вселенная, соединяются, да, появляется третье. Вот что-то такое цельное. Это будхи. Будхи, да. Будхи – это вот и есть наша Вселенная вся. В соединении осознанного и неосознанного, да, вот. Это и есть, да, высшие силы Вселенная. Пурушу – это мужское, да, начало, а пракрити – это женское. И когда вот они соединяются, получается вот эта Вселенная, будхи. Пурушу – это осознанное, пракрити – неосознанное. Но пока она вот, допустим, еще без пурушу, да, она не может, ну, как бы плохое что-то делать, потому что у нее осознания никакого еще нет, осознанного, вот этого пурушу. Вот. Но когда соединяется вот это вот осознание и неосознанное, тогда уже, да, и в человеке то же самое все это есть, да, как вот во Вселенной. И когда соединяется осознанное и неосознанное, человек выбирает путь. У него уже появляется вот это осознание, разум. И он выбирает, в какую сторону ему идти. Оттуда появляется там и дьявол, и все. И уже человек выбирает в сторону Пурушу идти, да, или вот то, что вот в соединении пракрити и Пуруша, там есть уже и дьявол, да, либо в сторону дьявола. А там ответвлений в Пурушу, да, эти вот в осознанность полностью, это одна большая широкая дорога, одна истина вот эта, да, правильная. А вот этот дьявол, да, их много дорог. Вот сколько людей, да, на планете Земля, да, допустим, или во Вселенной, да, сколько вот именно мыслях, у кого есть осознание, да, столько же и дьявола. В каждом он свой, вот, порождение. Их много, этих ответвлений, но в конце концов все равно все возвращаются к Пурушу. В любом случае, каждый человек, да, идет к Богу. Не в этом воплощении, так в следующих. Ладно, Вселенная. Что хочет сказать высшие силы, что вам хотят сказать ангелы-хранители и предки вашего рода. Да, ну а у вас, как в человеке, это соединение душа и мозг. И вот вы, мысли, вот эти вот, это и есть будхи. Это и есть будхи. Ну, можно вместе с телом все это, будхи. Вот это ваша Вселенная вся. Так, что хочет вам сказать Вселенная? Прыжок, энергия Андромеды, приключения. Идите навстречу переменам, мои хорошие. Вот что говорит вам Вселенная. Вам для этого Вселенная сейчас открывает все энергии для того, чтобы вы уже жили именно не только в каком-то страдании. Идите к переменам, приключения и живите проще, смотрите на эту жизнь как на приключения. Легче жить так. Дальше. Пурушу, говорю, ну, значит, так надо, да, высшие силы Пурушу хотят вам сказать, совершенствуйся. Проблемы и вызовы, залог, вчера только была эта карта, залог внутреннего роста, покой, залог внутреннего рассвета, мои хорошие, да, вот, медитируйте, это вы встречаетесь именно вот с осознанным, когда душа открывается во время медитации, и она принимает знания полностью, а там знание во Вселенной, вот от Пуруша, вот полное, чистое знание. Оно принимается в душу, да, и приходит осознание. И вы идете в правильном направлении, в правильном русле, уже не к дьяволу, а именно вот на эту широкую дорогу к Богу, к истину, в осознание. Вот. Ангелы-хранители говорят вам, меняйся. Мы поможем тебе избавиться от низкой самооценки и любой другой черты твоего характера, которая доставляет тебе боль. Вот. Так что это все мозг с вами вытворяет, вот эту низкую самооценку, это все накрутки мозга, да, прокрытие, но с осознанием, с Пурушу вместе как бы. Но все-таки уводит вас, в дьявола уводит, вот эта низкая самооценка. Вот. А на самом деле вы Пурушу тоже, частица Пурушу. Вы не можете быть плохим. И
Предки рода хотят вам сказать. Будь искренним. Это очень важно, конечно же. Если ты искренен в своей просьбе о помощи, да, мы явимся тебе, прежде чем ты закончишь молиться. Вот. Предки рядом, они помогут всегда. Ну, на этом я заканчиваю наш расклад. Неплохой получился. Всего хорошего вам. Ставьте лайки, пишите комментарии. Все читаю. Очень приятно. Вот. Вот у меня такая книга есть вот про Пуруши, да. Кто хочет, могу начать чтение этой книги. Это осознание, это более как на научном, как вам сказать, ну, как Библия, только Библия там все по-другому немного, да, а это более научно обоснованное, что такое Бог, кто такой Бог. Вот, могу как-то из нее что-то вам почитать. Напишите в комментариях, если желаете быть более осознанными, я могу почитать вам, откуда что берется, кто такой. Вот это все, Бог и все такое, кто вы. Ладно, да, на этом я заканчиваю. До свидания. Подписывайтесь на мой канал. Ну и, конечно же, комментарии пишите. В общем, мне очень приятно, что вы отзываетесь на мои комментарии. Я очень рада. Я стараюсь помочь, да, и привести людей, как бы, знаете, в состояние баланса, чтобы они не страдали, чтобы вы у меня не страдали и жили наполненной хорошей жизнью. До свидания.